Итак, садимся удобно, с прямым позвоночником. Обратите внимание, проконтролируйте, чтобы ваш позвоночник был прямым. Обратите внимание на поясницу, на область талии, нет ли там прогиба. На шейный отдел. Ваш позвоночник прямой. Хорошо. И теперь мы немного подышим, чтобы отпустить этот день, настроиться на себя. Перенесите внимание на дыхание и сделаем несколько плавных, спокойных вдохов и выдохов. В естественном темпе, в естественном ритме. Чувствуйте, как с каждым выдохом ваше тело расслабляется все больше и больше. С каждым вашим выдохом ваше сознание успокаивается. Почувствуйте, как расслаблены все мышцы на вашем лице. Расслабьте скулы, подбородок. Все мышцы на лбу, веки. Почувствуйте, как расслабляются виски. И расслабление, легкость наполняет вашу голову. Ощутите это расслабление и легкость в затылке. Расслабьте заднюю поверхность шеи. Со следующим выдохом это расслабление перетекает в плечи и дальше в руки. Со следующим выдохом расслабьте руки еще больше. Это расслабление идет ниже, наполняя вашу грудь, живот. Ваша спина остается прямой. Со следующим выдохом направьте расслабление в ноги.
Расслаблены бедра, колени, икры и лодыжки. Все ваше тело сейчас полностью расслаблено. Возможно, вы ощущаете легкие покачивания, вибрации, покалывания или просто некоторую тяжесть, расслабленность. Перенесите ваше внимание на позвоночник. Почувствуйте, что ваш позвоночник — это светящийся столб света от затылка до копчика. И сейчас этот столб идет бесконечно вверх и вниз. Опустите его глубоко-глубоко в землю. От вашего копчика, как продолжение. И также бесконечно вверх, от себя к Богу. Почувствуйте себя бусинкой на этом столбе энергии, на этом столбе силы. Ощутите свой позвоночник, эту ось внутри себя. И еще раз вниз. Внутренним взором пройдите по позвоночнику от затылка вниз и дальше глубже в землю. Уходит этот столб света к центру Земли. Почувствуйте эту заземленность. И точно так же вверх. Снова внимание на спину, на позвоночник. И вы бесконечно продлеваетесь вверх. Ощутите эту ось, этот стержень. Обратите внимание, как вы себя чувствуете сейчас. Возможно, будут какие-то покалывания, покачивания, какие-то вибрации в теле. Отследите, что происходит в вашем теле. Мгм.
И сейчас почувствуйте, как энергия от этой оси, этого столба внутри вас заполняет все тело. Она идет сначала по ребрам, потом в тазобедренные кости, в ноги, в плечи и руки. Отследите эти потоки в теле. Как эта энергия разливается от позвоночника сначала по костям, потом выходит, наполняет мягкие ткани, ваши мышцы, внутренние органы и начинает исходить из вас через кожу наружу. Создает вокруг вас такой кокон. Почувствуйте это, почувствуйте, что вы как будто пышете этой энергией. С каждым вашим выдохом, с каждым вашим вдохом она как бы пульсирует, сжимается и разжимается. Это ваша сила. И эта сила бесконечна. Почувствуйте эту упругость, пульсацию вокруг вас с каждым вдохом и выдохом. Осознайте, что эта сила и эта энергия безусловно и бесконечна. Она проходит через вас. Это сила и неба, и земли. Это сила от Бога. Это та сила, которая пронизывает всю Вселенную и наполняет вас. Это ваше. Это всегда с вами. Почувствуйте это в себе. Почувствуйте, как через ваш позвоночник и сверху, и снизу постоянно течет эта энергия. Она не заканчивается. И вы в любой момент можете подключиться к этому источнику, просто выпрямив спину и почувствовав свой позвоночник. Просто будьте в этих ощущениях сейчас.
в этом потоке, который идет через вас и сверху, и снизу. Будьте в теле, будьте в ощущениях. Вы понимаете, что можете брать эту энергию и направлять ее туда, куда вам нужно. На все, что вы хотите усилить, увеличить, придать этому силу. Вы можете направлять эту энергию туда. И прямо сейчас вы можете подумать о каком-то своем деле, проекте, о человеке или о какой-то ситуации, которую хотите разрешить. Вы можете подумать о своем теле, о своем здоровье, о том, что для вас важно сейчас. Туда, куда идет ваше внимание, идет ваша энергия. То, на что вы сейчас направляете свое внимание, растет, увеличивается, усиливается. Подумайте о прекрасных отношениях в вашей жизни. Подумайте, каким радостным будет завтрашнее утро. Подумайте о том, что вы полностью здоровы, что вы счастливы, что вы сильны. Поиграйте с этой энергией, поиграйте с этой силой. Почувствуйте, как с каждым вдохом и выдохом она пульсирует вокруг вас. Снова перенесите ваше внимание на позвоночник. Давайте еще раз внутренним взором пройдем по позвоночнику, сверху вниз в землю, к центру земли. И также из центра земли вверх по позвоночнику и выше, бесконечно далеко. И оттуда, из этой бесконечности вниз, снова к вашему телу. И вы в любой момент можете подключиться к этой силе, к этой энергии. Просто выпрямив свой позвоночник и продолжив его бесконечно вверх и вниз. И сейчас, сохраняя это ощущение в теле, просто откройте глаза.